Здравствуйте, уважаемые зрители! Извините за долгий перерыв. Мы не выходили в эфир почти 3 месяца, с 25 декабря 2023 года. И сейчас придется закрыть весь этот период. Поэтому хотим попросить вас о терпении. Но зато многие процессы вы сможете увидеть в динамике. На этом видео вы можете посмотреть расплыв пиджинов Spotted. Вот носить не носят на себе, но периодически мальков на родителях вижу, и они поклевывают. Но самка начала интенсивно клевать пластинку. И я ее ласковым движением выдворил. Ушла с 2 мальками. Мальков выловили, вернули сюда. Большую часть времени мальки проводят вот здесь. Кормим артемией. И желток мазали на трубку. Ставили вот здесь рядышком с их обитанием. Но не видно, чтобы кушали. Поэтому сейчас разболтал в воде немножко желтка такого крутого и налил. Ну, видно, что они поели. Но когда давал артемию, не все были с пузиками. Вот сейчас темненькие пузики, полненькие. Но были не все полненькие. Поэтому добавил желтка, чтобы для начала хоть что-нибудь куснули. А потом уже подрастут и артемию схватят. В общем, не знаю, насколько шансы есть у этих мальков. Надеюсь, что сильнейшие выживут. Вот видите, они к папочке подходят, что-то пытаются откусывать и уходят. 31 декабря мне позвонила замечательная девушка, вся в слезах, и сообщила, что ее любимый Даймонд погиб в расцвете лет. Приехала со всей семьей, и пока дети рассматривали и кормили скатов и дискусов, а муж рылся в телефоне, мы препарировали погибшую рыбку. Blue Diamond был из этого нереста, и наша рыба полностью здорова. А в ее рыбе мы сразу увидели нематоду, и не одну, прямо как картинка из учебника. А ночью наступил Новый год, и все проблемы остались в прошлом. Здесь у нас туркисы и леопарды. Сейчас они уже расформированы. Кто-то пошел на нерест, другие еще готовятся. А тут у нас разгул пятнистости. Суперпантеры, леопарды и пантера альбинос. Будем ждать, кто с кем захочет спариваться.
движняк пошел. Я вот добавил рыбок, добавил 2 самок леопардов, лишь бы у них бактериалка не пошла. Но я стараюсь подкислить воду сейчас и надеюсь, что этого не будет. Но пока вода еще слабо кислая. И я боюсь сегодня больше добавлять, поэтому до завтра подождем. Видите, какие красавцы все. Вот та самочка суперпантеры, вот эта, она уже трясется. Но кто с ней будет нереститься, пока непонятно. Остальные пока заняты разборками. Я предполагаю, что вот этот большой самец суперпантеры и вот это самец. Мне так кажется. Вот это железная самочка. Она уже взрослая. Если я не ошибаюсь, она у нас мамочка. И, по-моему, вот это ее доченька. Вот. То вон там плавает, думаю, самка. Вот это вот вторая. Вот. Суперпантера. В общем, вот такое общество. У меня сегодня утренний обзор или обход, как хотите. Эти что-то тут собрались, что-то задумали. Пистия в этом аквариуме просто жиреет. Сейчас покажу. Этих отпрысков туркиса и суперпантеры вы увидите еще не раз. Растут хорошо, аппетит всегда отменный. Только лохи остались в стороне. Голодные, но не поймут. Мне очень нравится вот эта самочка. Она очень кругленькая, аккуратненькая. И я хочу ее посадить на нерест с Blue Diamond. А это отличная пара Blue Diamond. Вы увидите рост этих мальков, как мы их отсадили, и уже следующих.
Так, тут у нас Blue Diamond, вчера отсажены. Кушают Артемию. Вот Blue Diamond уже в яслях. У нас два таких аквариума, называемых яслями Я-1 и Я-2. И два побольше, на 105 литров. Они называются детский сад. Д1 и Д2. А это мы заканчиваем монтаж труб на 2 стойки. И вскоре эти 4 аквариума будут запущены. Вы их еще не раз увидите. Новый приплод у Василисы. Один уже здесь, а следующий. Он еще скатик. 2 скатика. Всего 4 штучки. Ну, она примерно тогда страницу скинула. Это вполне возможно. Идем. Изолировал его. Поэтому и фильтр забился. Поражало? Валер, да ты по нему проводишь. Ты не торопись. А сам приподнимется. Не поцарапай его. Хороший, крупный полноценный получилось. Как присутствует. Василиса нервничает. По кругу носится. Этот самый маленький. Котят отсадили в новую стойку и начали учить их кушать. Начали с мотыля и перешли на тертую мидию. А это замечательный папа, новичок. Его имя с двойным смыслом. Мы его взяли здесь, в Алматы, и он был, естественно, единственным новичком в нашей команде. А произошло это после скандалов с новичком. Надеюсь, вы понимаете, о чем я. Самец агрессивный. Молодые скаты оказались очень борзыми.
и не давали проходу дискусам. Пришлось рассаживать. Понравилось ему, как конфетку облизывает. Ну, в рот он не берет пока еще. Ну, она просто держит. Еще не умеет. А здесь у нас та же картина, что мальки сидят плохо, шныряют между родителями и по всему аквариуму. Но в принципе чуть-чуть подросли. Чуть подросли. Периодически на родителях ищут пищу. Вряд ли много находят, иначе бы сидели плотно. Вот они ползают. Этот маленький, старенький аквариум оказался очень хорошим для подъема небольшого количества малька. Растут быстро и без проблем. У нас будущие красавчики пиджины спотит. Они уже начинают приобретать окраску. Некоторые. Многие приобретают грязь и меламин, но некоторые есть с неплохой формой и не такие грязные. Заглянем сюда. Подросли уже. Хорошо подросли. Здесь мальков мало, но наконец они нормально сидят на родителях. И видно, как растут. Мы получили натуральный фон из коры дерева в последний момент перед запуском аквариума и немедленно пустили его в дело. Сделали рамочку. Теперь давай крест-накрест, чтобы скреплено было друг с дружкой. Чтобы касалось прям до того этого. Ага. Вообще я бы... Вот так мы крепили проблемные места коробками на 20-30 минут. Кора не очень плоская, и края пытались отклеиться, но сопротивляться нашим усилиям было бесполезно. Коряги пришлось делить на части, так как зазор между аквариумом и верхней полкой маленький. Мы крепили отрезанные ветки на чопики
и приклеили коряги к камням. Однако они все время пытались отклеиться. Потом приклеили растения, мох, посадили растения в грунт. В качестве грунта у нас кетровский субстрат, потом мелкая лава и сверху декоративная галька. Для ускорения запуска добавили рабочей лавы в сам. Однако этого оказалось мало. Позже добавили еще рабочей лавы и пару губок с бактериями. И тогда нитриты упали до допустимой нормы. И через день опустились до нуля. Посмотрите, как подросли эти мальки. Уже отлично едят артемию, и пора их отнимать от родителей. Дело шло к весне, но вдруг 15 марта выпал снег. Такое бывает крайне редко. Хотели вывести, договорились о том, что не выводили, она прописана, раз сейчас идет смена, В офисе рыба часто присутствует при производственных совещаниях, видит и слышит все производственные процессы. Поэтому мы не готовы отдавать эту рыбу, вдруг расскажет коммерческую тайну. Нет, вы подождите. Над двумя стойками мы посадили растения фитофитов и поставили для них фитолампы. Растения подбирали такие, чтобы со временем они смотрелись снизу. Вы видите листья с рисунком на обратной стороне, лианы и с не очень мощными корнями. Уже первый раз засажу. Фитолампа. А так мы перекапываем рыбу для перевода из космоса в водопроводную воду или из соли в обычную. Мы решили купить креветок Амана для всех наших аквариумов с растениями. Купили 70 штук в столице нашей родины Астане. Большое спасибо Ернару. Внутри ничего не осталось? Нет. Все живы? Вроде как да. Ага, давай. Никого.
Включили воздух и подключили капельницу. У нас не оказалось ни одной самки ягуара, и приходится составлять пару с пиджином спот. Но пока ничего не получается. Эта самка суперпантера перестала подходить кушать, но я заметил, что позже она подбирает кусочки корма. Видимо, паниковать пока рано. Никаких признаков болезни не видно. Может, обиделась на своего парня. Этот аквариум у нас отдыхает. Он обработан хлорамином. Уже вымылся. А рыба пересажена вот сюда. И здесь обработана хлорамином. Этот аквариум меньше в 2 раза. Соответственно, надо меньше реактивов. И, кроме того, он используется как нерестовик. Соответственно, здесь мы не кормим рыбу фаршем, и фильтры менее забиты органикой. Поэтому промыть его было легче и надежнее, скажем так, что хлорамин сработает в полной мере. Вся рыба бодра и весела. Здесь в этом углу мы сделали дополнительную стойку. Она была предусмотрена, но не продумана до конца и изначально не сделана. Когда концепт сложился, мы сделали вот такие аквариумы. Большой на 100 литров, маленький 60-70. И здесь ровно такие же. Сюда мы пересаживаем мальков, отнимая их от родителей. Вот это Blue Diamond. Это у нас Pigeon Spotted.
Здесь остатки тех же Blue Diamond'ов, тот же выводок. А здесь следующие Blue Diamond'ы. Тут у нас скаты Леопольди. Здесь одна рыбка из выводка Си и 3 рыбки из выводка Ди. Очень хотят кушать с утра. Тут потомство от Туркиса с суперпантерой. Это их последний выводок на сегодняшний день. Но уже очень хорошо выросли. Здесь рыба сидит на нересте. Вот эти недавно отнерестились, но на второй день икру скушали. Ждем следующего нереста. А здесь пара не складывается как-то. Вроде и подружились уже, но пока ничего не делают. Также видим 2 нерестовика. Вот эта самочка, самца мы убрали, стоит на личиночке. Личинки мало, но что сделаешь. А эти как-то тоже не рестятся. Все пусто. Здесь тоже, как видите, разлученные родители. Самец отсажен. Самочка с малючками. Садит плохо. Секрета, видимо, мало. Но малючки подрастают. Видно, что подросли. Будем надеяться, что выживут. Пара, конечно, шикарная. Но как-то у них вот уже много нерестов, а малька нет. Надеюсь, что эти выживут. Мне кажется, они уже начали кушать артемию, поэтому сейчас их снова покормим. Ну а здесь у нас самец Blue Diamond, у которого уже много детей, вы их видели. Он сидел на нересте, но у него появились вот такие болячки. Поэтому его сюда отсадили. Сейчас он лечится серой флагелол. Пока зарастания болячек не вижу. Также добавлен фиштамин, потому что происхождение этих болячек, возможно, не дексаметозное, а от недостатка витаминов, так как он несколько раз нерестился, сидел в деминерализованной воде с пониженным содержанием минералов. Короче, в осмосе. Тут все как всегда. Меченосцы удобряют сад-огород, изрядно поредевший, так как мы забрали растения. Конечно, Василий с Василисой. Василиса, такое впечатление, что еще выросла. Просто стала огромной.
Растения только начинают приживаться. У некоторых пошли новые листья, но у многих раздвояются старые. Пока прогнозы строить рано. Наблюдаем, тестируем воду, подсадили креветок, сиамских водорослеедов и минор. Будем двигаться постепенно. Аж чавкает. Надеюсь, что наши рыбы улучшили ваше настроение. А на этом у нас все. Прощаемся с вами до следующего выпуска.